когда все уже надоело. Пора всю эту листву убрать. Так, надо взять спичку и я пилы. Пора! Пришло время поджечь этот костер. Сейчас мы подожжем, и будет огонь, и будет дым. Сжечь! Надо сжигать! Сжигаем! Блин, оно плохо горит! Надо бензин! Бензин взяли! Сейчас сожжем эту листву! О! Начал огонь гореть! Понеслась! Сжечь! Ох, какой огонь! Какой дым поднимается! Мы столько много времени потратили, чтобы это событие наконец-то свершилось. И вот, бензин вылили, подожгли листву, и костер начал гореть.